Витаемо на канале «Майбутние». Сегодня у нас в гостях астролог Влад Рос. Добрый день, дорогие друзья. Вот у нас уже и началась как бы осень, да, астрономическая осень, праздник седы. Мы вот с ним встречаемся, когда день сравнялся с ночью. И это очень важно было в древности, особенно для… Одніпоквудників, з астрійців і наших древніх славян дуже важливий праздник. Це праздник урожаю. Норвегія, Швеція та Данія були атаковані невідомими дронами. Це початок третьої світової. Начало третьої мірової була, а наш четверта, гібридна. Их там нету в Крыму в 2014 год, потом их там нету, это сепаратисты, это, всякого рода это шахтеры и трактористы захватили власть в Славянске, там потом перешли на Донецк, там Луганск. вот сейчас их там нет, в общем-то, в Польше дроны, это не их, это не российские дроны. Дональд Трамп сказал, что это ошибка. А сейчас вообще инопланетя, инопланетного создания значит, дрона летают над скандинавскими странами. Тоже я уверен, что ни Лавров не подтвердит, что это российский там кто-либо что угодно, да. Ну и вспомните, дорогие друзья гениальное просто э, отключение э, значит, в Испании и в Португалии, Блэкаут легендарный, да, еще этой весной, да, в мае месяце, насколько я помню, да, э, почти сутки без света была Испания с Португалией. Как вы думаете, чьих дело было это рук? Война идет, она идет, она гибридная, она все время здесь. А как бы ее не прикрывались, не закрывались европейцы, она уже в Европе, она будет и дальше продолжаться. А только сейчас она будет, вот в этом году гибридного только свойства, а уже в следующем году может и захват Сувалского коридора. И э, их там нет уже в Берлине там и взятие Готланда, главного Балтийского острова и плацдарма там расист, расистами, да. Просто им пока мешает война в Украине, надо как-то выйти на мирные рельсы, там перемирие заключить, чтобы потом напасть на Европу. Ну и самое главное, можем повторить, взять Берлин. Я уверен, что главная точка, вот где может успокоиться российская Федерация, это взятие Берлина. Будет реакция света и этих стран на подобные инциденты с дронами? Ну а какая может реакция? Реакция беспокойности. <laughs> Мы ж понимаем, что скандинавские страны не пошлет свои дроны завтра уже на Москву. Но они должны понимать, что тогда они должны выделять кучу денег, чтобы украинские дроны деньги в украинские дроны, чтобы те летали где им угодно и в Москве, и в Московской Федерации, и залетали на Валдай, и где угодно, и в Сочи, и в Гириджи, куда угодно летали. Просто нужно давать э, деньги в и ракеты, и те же Тауэрсы, чтобы бить по Москве. Потому что пока рестораны работают в Москве, будет продолжаться война. Рестораны перестанут работать в Москве из-за того, что придется водить значит, военное положение какое-нибудь в Москве, да, или а, такие же, значит, я бы так сказал, значит, э, ночи, как в, в Украине, где нельзя передвигаться среди ночи, среди, вот, вот, то же самое может происходить комендантский час и в Москве. Вот когда начнется комендантский час в Москве, тогда война может и закончиться. Ну а сейчас абсолютно беспомощный Евросоюз, Макрон вообще лег просто под э, Лили Путина, да, но последнее его заявление, что европейские деньги не могут быть переданы Украине, ну слушайте, ну все, для меня умерло два человека, это Дональд Трамп, а теперь для меня умер Макрон, понимаете, полностью. Я таких людей по а за людей не считаю, не случайно его вот сейчас он ехал значит, в организацию в Нью-Йорке, его остановили полицейские и сказали, что он не имеет права передвигаться, пока не проедет Дональд Трамп со своим эскортом. Вот такой жалкий Макрон, вот не случайно, наверное, даже его уже не пропускают в Нью-Йорке, останавливают полицейские. Полностью неудавшийся значит, президент Франции, который только на словах нам что-то помогал, а вообще не давал ничего, ни оружия, не конкретной помощи только на звонках сидел значит зеленский вот звонить он умеет да, а вот какую-то конкретную определенную помощь да, да или сделать зонтик из ядерного оружия для украины это он никак поэтому а, два человека для которых не окончательно они умерли это дональд трамп который не дает теперь оружие дании да то есть пво для Patriot, для того чтобы зиму отбивали свою энергетическую инфраструктуру. Он запретил передачу этих ракет Дани, которые бы нам передала бы их. И французский президент запретил значит, пользоваться 300 миллиардами долларами, которые лежат значит, уже тяжелым грузом 2022 года в бельгийских банках. По-моему, все ясно. Это будет иметь какой то вплив на войну в Украине? Я думаю, на, на войне в Украине это не имеет никакого значения. Другое дело, что Европа будет понимать, что если а, не Украина, то больше им помочь уже никто в дроновой войне не сможет. Да. Я думаю, прецедент только один, что они будут выделять как можно больше денег нам, чтобы мы как можно больше производили дроны. И противодроны, которые сейчас у нас разгоняются на 200-300 километров в час, и могут сбивать все эти дроны, которые запускает Российская Федерация. Я думаю, это нам в плюс будет только по одной причине, что у нас будет больше вкладывать деньги. Потому что Европа сама по себе несостоятельна. Россия реально готова застосовать ядерную зброю? Ну, там безумцы старческие. Знаете, чем больше лет прожито в жизни, тем у тебя все есть. Там любовницы были, деньги есть. 20 дворцов по всей стране, там 20 яхт, 30, не знаю, там <составлен> всяких каких-нибудь золотых унитазов. Все у тебя, ты присыщен, все у тебя есть. Но тебе только нужна золотая рыбка во служении. Да? И так у тебя уже все есть. Ну, поэтому маразм доходит до великих пределов. Ты хочешь стать э, императрицей, э, значит, какой-нибудь Екатериной II, то есть Петром I, э, Ива, Иваном Грозным, вот, грозить всей Европы со всех сторон, всему миру. Ты самый великий, прославный, великолепный, хочешь войти в аналы истории, да, чтобы тебя не только Мединский запечатлел в учебниках, но и то, что ты стал самым великим царем за всю историю Российской Федерации. Да. Непонятно, правда, кто там правит теперь, потому что значит, как мы видим, что даже вот Иван Васильевич меняет профессию, наверное, такая пророческая фильм, да, а царь-то не настоящий. Я вот уверен, что царь не настоящий сейчас в Российской Федерации. Да? Но, тем не менее, амбиции очень такие большие, очень такие конкретные, разрастающие. Поэтому э, все идет к тому, что может быть ядерная война, особенно это нарисовано в натальной карте Дональда Трампа. Он хоть и говорит, что он миротворец, остановил кучу войн, все это фейковые войны, ни одной войны он не остановил. Это абсолютнейшее вранье. Дональд Трамп не говорит никогда правды. Это все абсолютный фейк, что все, что он говорит, фейкометатель абсолютнейший. Да, в момент рождения одна правда. Вот вы, если будете у меня заказывать натальную карту, я полностью вам опишу всю вашу историю судьбы, ваши возможности на ближайший год. И если в годовом соляре, ссылочка под описанием этого видео, в Латровском UA, там любой перечень вы можете выбрать, да, и заказать у меня. В натальной карте Дональда Трампа восходящий Марс, Арис, Бог войны. Это его ключевая планета гороскопа. Марс вообще управляет внешностью человека на асценденте. Это всегда рыжие люди, либо у них повышенный приток крови. Вот он и такая красного цвета, у него кожа вот такая. Он, он такой агрессивный, я всегда победил побеждаю, вот он всегда говорит о том, это тоже такой марсианский такой комплекс. Вот. И Марс ведет к тому, что именно Дональд Трамп может быть виновником ядерной войны. Ну а если она и состоится, то будет во время самого темного, самого продолжительного темного затмения, которое только можно будет наблюдать в 21 веке, это 2 августа 2027 года. Года. Именно почему-то ровно за два года до этого Дональд Трамп начал говорить о том, что он, это самое, ядерная война может как бы неожиданно разгореться, да, то есть вот, но он все сделает для того, чтобы ее не было. И вот в 2027 году, 2 августа, опять же эти двойки, да, Война вот эта яркая она на Украине началась в 22 году тоже с двойками, 24 февраля, то полно двоек, да. И вот много двоек, еще плюс семерка к этому, самым длительным продолжительном затмение, которое будет вид видно в долине царств, царей мертв, мертвых царей Египта, понимаете, в чем дело? Это Луксор, и вот, если и ядерная война разгорится, то в 2027 году, особенно во второй половине года, это может затмение проигрываться в течение полугода, с августа вплоть до ноября-декабря 2027 года. И если мы выйдем на пик ядерной войны, то это будет как раз в 2027 году. И Дональд Трамп все делает, все его поступки абсолютно четко делают то, чтобы эта ядерная война состоялась. Китай сможет вплинути на Россию то не допустить застосування ядерной зброї. Ну, Китай, конечно, против этого всего. Но мы же понимаем, что если Москва за это уже в этой риторике находится много-много лет, что рано или поздно куда-то ударит. То рано или поздно ее Дональд Трамп спровоцирует все это сделать. Но ну, мы понимаем, что и любая ядерная зима в Северном полушарии вызовет то, что где-то из полутора миллиардов китайцев, поскольку они сидят и питаются рисом в основном, да, рис просто не урожай будет. Пробиться солнечным лучам будет очень сложно, даже если не будет радиоактивного заражения в сопутствующих странах, если до них не дойдет, то очень много поумирает людей. То есть из полутора миллиардов может остаться миллиард. Поэтому такая... Китай против ядерного оружия абсолютно, да? но всякое может происходить и сам он может очень серьезно и активно занять позицию именно в 2027 году а может и в 28-29 году, чтобы завоевать Тайвань. Они видят, что более слабого президента за всю историю Америки не будет, и сладкая булочка Дональд Трамп, чтобы все-таки забрать Тайвань. Я вообще думаю, что вот сейчас будет встреча между Дональдом и Трампом в январе месяце с Си Цзиньпинем, они вот собираются там встретиться, да, о разделении влияния и сферы во всем мире. Да. Ну и Дональд Трамп скажет, ну забирайте нам Тайвань, он в принципе нам не нужен, да, то есть... А вдруг Тайвань начнет сопротивляться сам уже без Дональда Трампа, вдруг он займет себе уже союзников, там, я, там Японию, там, я не знаю, Южную Корею там, и других. В общем, вся эта интересная ситуация может только разворачиваться, ну и пока Сатурн с Юпитером соединяется в, знака, в знаке мира в весах, значит, Третья мировая война, наша четвертая гибридная, только может выходить на новый явственный уровень. А это 2040 год, дорогие друзья. До 2040 года значит, Третья мировая война, она же четвертая гибридная, будет распространяться по всему миру. По якому месту будет завдано ядерного удару? Ой, Россия сама не знает, куда она несет ядерный удар. Потому что они даже не знают, они вообще остановят СВО, до конца этого года или нет, потому что у них вообще планировка происходит на 2-3 месяца вперед, понимаете, дорогие друзья. Они не знают, на самом деле, будут они воевать в 2026 году или нет, это КГБ, ФСБ. Они не знают, сегодня они нанесут ядерный удар по Украине или завтра по Азербайджану. Они тоже это не знают. А может быть, Казахстан ну, то есть выйдет из себя и надо будет усмирить Казахстан в конечном итоге. Но мы понимаем, что э, первый ядерный удар это точно будет не по стране НАТО. То есть если они нанесут какой-то тактический ядерный удар, то это будет какая-то страна из бывшего СНГ, а СССР, э, да, то есть поэтому тут такая вот ситуация. Самое опасное, что они могут сделать, это уже пойти в явную конфронтацию с Украиной и ударить ядерными ударами по мостам через Днепр. Тогда они уже поймут, что они не смогут завоевать либо правобережье Украины, и только левый берег может быть у них. Тогда они могут действительно тактическим ядерным ударом разрушить все мосты, которые находятся через Днепр в Украину. Поэтому и в данном эксперименте, если он и будет произнесен да, со стороны Российской Федерации, то первыми можем пострадать именно мы, Украина. Польша заявила, что будет сбивать российские літаки над своей территорией. Чи будет сбивать? Функция «Смотрим харарную карту». Дорогие друзья, можете у меня харарная карта заказывать на отдельные вопросы с любой точки мира. Я международный астролог. И тут такой символ, да, действительно, башня такой символ, королевский градус, высокая одиноковая башня возвышается на скале. Да, поляки будут сбивать теперь все. Я думаю, они уже конкретно вынесли решение. И теперь они ничем не будут значит, отличаться от Турции и Эрдогана, который сбил самолет российский, который залетел на 13 секунд. Вот теперь поляки будут сбивать все, что будет пресекать их границу. Я думаю, вот с Польшей уже провокации не получится у них. Да. Единственное, что у них нет возможности сбивать в том количестве БПЛА, которые были раньше, но любые самолеты и ракеты они точно будут сбивать. Путин наказал посылать удары по житловых будинках. Ну, я больше сейчас вижу все-таки инфраструктура, связанная со складами, связанная с, с, железной дорогой, с железными узлами. У меня сейчас происходит спецоперация уничтожения наших значит, складов, узлов, логистики. Вот больше пока степени на это направлено. А то, что касается следующей спецоперации, это уже будет уже ноябрь месяц. Да, там будет совмещено уже это не октябрь, именно ноябрь, да, и удар по жилым кварталам, удар, удары будут нанесены а, по, по, ТЭЦам, тепло, типа, а, всяким магистралям, чтобы, ну, замер, чтобы население начало замерзать. Вот. Поэтому это будет следующая у них спецоперация, наверное, заранее об этом опубликовали, да, но вот уничтожение украинской нации и населения, и кварталы это все-таки и чтобы их в конечном итоге Значить, це ноябрь місяць. Вот эта спецоперація буде на єпрі уж. Які загрози обстрілів для України найближчим часом? Які дати найнебезпечніші? От прямо середина кінець неділі, 23, 24, 25, 26 число самое опасное, особенно когда Луна соединяется с Марсом в знаке смерти Скорпионы. Очень много по всей Украине можно нанесено быть ударов. 25-го тоже Луна соединяется с Черной Луной, со смертью, в знаке Скорпион, смерть вообще. Да. И 26 сентября тоже Луна все еще будет в соединении с Черной Луной в знаке смерти в Скорпионе. Это самые разящие ужасающие удары. Вот, вот у меня, кстати, сбылись мои прогнозы по затмениям, да, вот самые разящие удары были нанесенной по Киеву и Украине в лунное затмение значит, 6 на 7 сентября, и были массовые удары во второе лу... солнечное уже затмение, 20 число 21. Да. И вот сейчас будет Луна в знаке смерти в Скорпионе. На этой неделе подписывайтесь на мой телеграм-канал. Там каждый лунный день а, учитывается. Латрос есть такой телеграм-канал у меня. И а, вот я расписываю, что ужесточится ситуация. И война переходит уже в Эншпиль. Вот, Марс в знаке Скорпиона, в знаке смерти будет находиться до 5 ноября. Поэтому самое большое количество смертей, которое только может быть связано с агрессией, будет у нас до 5 ноября. Вот сейчас это самая опасная ситуация, это Эншпиль этой войны. Какие загрозы с территории Молдовы для Одесской области после выборов у Молдові? Ну, я об этом уже давным полгода уже говорю, о том, что если сепаратисты победят в Молдове, если будет президент из Москвы у них там, и будет как бы власть промосковская, то они постепенно, постепенно через воздушное сообщение перебросят кучу войск туда, может, и 50 тысяч, и 50 тысяч воин, воинов просто обрушатся на Одессу, а там нету никаких укреплений. Поэтому они все время говорят, что Одесса и главная цель, Одесса и главная задача, они скрывают это. Сейчас мы слышим от Соловьева, что Одесса должна быть уничтожена, стерта с лица земли. Можете себе представить? то они говорят, что Одесса это российский город, российско-имперский город, южная Пальмира. А сейчас они говорят, что этого города не должно существовать. Хотя он входит значит, в ЮНЕСКО, и да, они кучу зданий ЮНЕСКО повредили просто уже сейчас. Там полный какой-то ужас просто что творится да, со зданиями ЮНЕСКО, которые все-таки каким-то образом восстанавливаются. Но не таким образом, как бы нам хотелось, потому что мэр Москвы, э, вернее, мэр Одессы, хотел сказать, москвич, мэр Одессы имеет российское гражданство, кто еще не знает до сих пор. Я вообще не понимаю, как идет уже четвертый год э, войны. То есть э, мэр Одессы у нас э, гражданин Российской Федерации. Ну, вот, как в чем у него два российских паспорта, насколько я знаю. И я просто видел реально, что они существовали, по крайней мере. Э, значит, э, и видео об этом обозначено. Поэтому да, сейчас борьба будет за Одессу. Мы будем одесситы, я сам одессит, мы должны болеть за Майю Санду. Слава Богу, Богу они вот сейчас начали арестовывать всех тех деятелей, которые сейчас там находятся в Молдове. Думаю, что все-таки подкорректируют так выборы, что выиграет значит, на парламентских выборах все-таки Майо Санду. Каким-то образом им удастся состряпать коалицию, потому что если не будет нормальная коалиция значит, в Молдове, то Одесса под большим прицелом Кремля будет, и тогда, конечно, сохранить такой волшебный город у Черного моря, ну, придется его потерять таким образом. Поэтому Одесса должна болеть за Майю Санду, за президента Молдовы. Я думаю, не будет допущена вот такая большая ошибка, которая сейчас была допущена в Словакии, до этого там Орбан Венгрии, да, что-то с непонятно у нас с Навродским в Польше, да, наверное, такой ошибки нельзя допускать сейчас в Восточной Европе, иначе... Если в Молдове победят пророссийские силы, то Украина даже и в Евросоюз может не попасть, потому что мы одним найдем потоком вместе с Молдовой в Евросоюз, то есть одной командой. А можете себе представить, если у них победят То есть там, и, и в этом случае тогда уже не только будет блокувати нам значить Венгрія попадання в Єврос Європейський. Ну просто вместе с Молдовой в одном пакете на у нас не приймуть если они будут вони будуть про победят вот сейчас на этих парламентських виборах. Потому волієм за маю сантиметр. Вертоліт з Трампом на борту було атаковано в Вашингтоні за допомогою лазерної указки. Все черговый замах на президента США. Чи будуть ще замахи на него? Ну, такой символ мушки и Мухи вокруг змеи. Да, реально, это было покушение на президента США. Ему уже показали, что убили его главного сторонника, что следующим будет он, если он не прекратит поставку оружия в Украину. Если он переста... То есть добивается от него Москва, там ее союзники, чтобы он перестал поставку делать в Украину даже продавать оружие европейцам. Вот сейчас он датчанам перестал продавать ПВО, Петрио, да, хотя что полностью он заморозил еще и поставки Байдена, иначе он не сохранит свою жизнь. Не случайно помните, когда на Аляску прилетел Лили Путин, да, он сказал, как хорошо вас видеть живым. Вот на что намек очень четкий, конкретно, что его могут в любой момент убить, отстрелить, а убийство этого Кирка, да, это как показатель того, что следующий может быть он. Если в прошлый раз у него пуля прошла мимо уха, я, кстати, предсказывал, что будет покушение на Дональда Трампа, чуть ли не единственный из всех астрологов, а я, я скажу, даже больше единственный, да, как и единственный астролог, который сказал, что если расисты на, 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 смогут напасть на Украину, да, и развяжут войну, то это будет как раз в ночь с 23 на 24, то есть они нажрутся, 23 февраля и уже в ночь на 24 февраля 2022 года нападут на Украину. И этот ролик у меня где-то 2 или 3 миллиона просмотров занял. Понимаете, дорогие друзья? Там 3 миллиона просмотров и э, просто, Врат, Влад, прям попал четко в день в день. Так вот, я вам сейчас хочу сказать, что если Дональд Трамп не перестанет поставлять оружие в Украину, да, то его собираются убить в феврале, в марте следующего года. То есть после того, как будут переговоры с Изенепением в январе, ему дадут еще месяц, два, как он себя будет вести. Вот такая вот ситуация. Черная метка есть у Дональда Трампа, и ассангент у него находится в градусе убийства. В любой момент его могут убить. Чи приняли на заседании Генассамблеи ООН какие-то важные решения для Украины? Решений нету, никаких не может быть принято, потому что все, что касается, значит, когда новолуние у нас происходит, это еще темная луна. новолуние очень хорошо планировать что-то, хорошо о чем-то договариваться, но прям не принимать какие-то конкретные четкие решения. Они могут вызревать в течение двух-трех месяцев. Это да, вот это, в это я поверю. Это как бросить зерно в землю, да, и оно прорастет только через пару месяцев, да. Что-то конкретные плоды мы можем увидеть. А, поэтому сейчас ничего конкретного мы сейчас не обнаружим, что конкретные важные решения не могут быть приняты. да, Но очень важные встречи, которые могут а, какое-то зерно а, действительно заложить на, на будущее. Поэтому это очень важно. А, значит, встречи их будет около 20: у Зеленского, и у Дональда Трампа будет около 20. Поэтому это очень важные можуть бути взаимодействия. Но одного человека уже не пустили туда. Макрона задержали по дорозі поліцейські. Говорят, тебе не стоїть ООН, поки Дональд Трамп не приїде туди. Ну, это какой-то кошмар. Просто. Дякуємо владу за відповіді на запитання. Усі контакти астролога є в описі під відео. До нових зустрічей. До побачення.